Как знаки зодиака делают ремонт. Стрелец делает ремонт робко и экономно, поэтому ему приходится контролировать процесс. Он ни за что не наймет дизайнерское бюро, делающее все под ключ. Стрелец наймет дядю Федю, который делал знакомым, и будет ходить за дядей хвостиком, приговаривая: «Извините, пожалуйста, спасибо большое». И ой, оно вроде кривовато вышло. «Извините, пожалуйста, спасибо большое». Дядя Федя этих интеллигентов за версту чует, поэтому сделает все на отцепись. Да, тут было другое слово. И ремонт будет глючить и тормозить, как Linux. Через пару лет стрельцу это надоест, и он наймет дядю Гошу и попросит обойтись без перфоратора, а то перед соседями неудобно.